О, да, здесь большие пространства. Душевная карта. Вообще очень. На самом деле, так, вы всегда на работу добираться? Или на электричку? Да-да, на этом метро. Я в метро полез. Я вылетел. Итак, начинаем операцию «Флаг». А ты что тут делаешь? О, магнитофон здоровья. Такое чувство, как будто по накрутке играешь. Да. Так, там дислоч. Я где-то лечу. А где вообще их флаг? В другом конце карты. Я уже в другом конце карты, что-то пока еще не вижу. Он у меня немножечко. Я его немножечко спиздил. О, нифига, вот такая. Все, можешь дубль 2. А где, снизу или сверху? Сверху, на уступе. Ебать, их толпа бежит! Ой, это хорошо, это да. Ой, там какие-то вдали вот дом напросил. Да, будь ты классно. Они пытаются меня попасть, а я вспоминаю. Лапы ресницами. Я сделал роки-джамп. Врача! Роки-джамп? Не знаю, как насчет роки-джампа, но флаг они спиздили, когда. О, бежит. Я все, все, лишу. Меня сделали, знаешь, что сделали? Меня подогнали выстрелами так, что мне все упало. Да? Да, меня из этого, из четвёрки стреляли. Заебись. Я просто на свою базу прилетел с 3%. И вон. Что лучше? Именно так. Где слочь там? Что-то пустит? Да, ну как вообще, конечно. Мне всегда нравилось, когда расстреливаешь врага так, что он стоит, а потом... В смысле? Ну... Ты стреляешь его, он стоит, его, знаешь, что ты не можешь упасть из твоих выстрелов. А, его колбасит, да-да. Так, давай, иди. На базе? Ты на базе? Да, на базе. А, на нашей базе. На базе, на нашей. Я сейчас в метро прыгнул. Я сейчас с рядичком кого-нибудь подпалю. Где эти гондоны? Мне нравится перевод редимера «Спаситель». Спаситель? Да. Спаситель, сохранили ты. Блять, взорвались вокруг патроны, а эта хуйня не выжила. Да? Ты кого-то спас сейчас? Я пытался тебя спасти. Спаси врага, как самого себя. Я флаг тащу! Идите-ка, нахер! Я побежал отсюда. А я пока тут буду стоять. Наш флаг тоже убил. Возможность разворачиваться в воздухе. То есть я прыгну по одном направлении, и я могу в воздухе развернуться совершенно в другую сторону. Блять, флаг, да нет, чувак, еще идет. Кемпер! Кемпер, где кемпер? Не знаю, но меня кто-то летит и берет. Сука, у меня от него и отбить-то нечем. Нет. Есть, одного упал. Тот тебя как раз валил. Ага. Аптеки. А флаг-то где? Поищи там флаг. Ну, где-то что, у тебя флаг, что-то? Нет, да я с флагом стою, мне не поставить флаг. А, все. Наш списали. Да. Там тетка бегает с флагом. Сейчас я... Некуда засесть. Все пространство открыто. Меня убили! Наш флаг. Нет, вы не справились. Пас. Блин, у меня дуля. Да ты что? Все, жопа какая-то. Я плачу! Подобрал флаг! Есть! Ух ты, он сам поставил! А я спас, убил тетку и вернул флаг. Да, я стоял на том месте, где должен появиться флаг, но сам потом поставил. Ну что, самое начало игры, следующая карта, пробуем порвать карточки врага, в принципе, у нас это более-менее неплохо получается. Мне это напоминает те бункеры, куда мы лазим всякие. Да. Катакомбы. О, дегазационная камера. А он бы что? Кстати, он туда едет. Блядь! Едет завтра. Завтра? Да. Ну, тут при условии, что товарищ отпустит с работы. То есть так. Потому что... Что ты тут делаешь? Ты мне начинаешь уже плакать. Ты скажи, она вся маленькая, что ли, такая? Она маленькая, да. А, я смотрю, я уже побежал 100 раз.
Нет, 12 хелов. Опа-па! И бутылка рома! Что могла бы здесь мужина вверх соскочить? Оп! Соскочил. Что-то у меня как-то... Перед глазами все синее, как будто мне накурили. Блядь, я умер. Я пойду. Ты не любишь. Ты флаг принес? Я весь. Блин, да. К сожалению, это был не наш звук. Все, тебе понятно. Ой! Чё, корёк? Нам надо вместе сходить. Чтобы было смешнее. Я на синей базе. Я тоже. Так, ты где? Понял? Наверх. Я вниз смотрю. Нет, я был наверх. Я флаг! Деслась, подобрал флаг! Я подобрал флаг! Ты подобрал флаг! Все втроем получается! Отлично, Крупаука! Крупаука, да! Деслась! Западный смерклопс! Разорвай! Блин, у меня один хороший! Так, слушай, нам надо встретиться вместе! Флага-то нету, блядь! Забыл этих комнарей, тут целая куча! Так, нас рвут! Давай встретимся, где ты? Нас рвут просто как сырку. Я пойду. Пока что хер знает, где-то. Так, в лифте, все, я поднялся. Наверху я. Наверху. Ты не начинай, что же флагом пробегал. Плохо стоять на одном месте. Короче, я тебя не вижу, мне уже... Вот так, я на вражеский флаг, я взял вражеский флаг. Вижу, наш флаг несут. Там такой херни нету. Там никто не бегает. Там это спокойнее. Опы, что ли? Да. Слушай, вот. Так, сверху, понизу. Где тут идти-то понизу? Давай поверху. А ты где? А, блин, я уже вниз. Я, короче, на нас спать. Такой-то размачивай. Сынка. Да? Вообще. Да они сегодня что-то, да, ударили. Дислоч, по-моему, говна. Да? Защищаете базу. Да. Ну я понял, где понял, можно. Флаг уговорил. Там прямо вот прямо из выхода из зоны с флагом можно наверх. Так, да. Что дальше, блин? Ой, бачу. Твои! Где слышим? Погоди, там из зоны флага, там наверх надо подпрыгивать или что? А, вот ты когда выходишь из флага, да, там есть проход наверх, вот в этом коридорчике, под углом который. Под углом, так там не запрыгнуть в него. Там запрыгнуть можно. Да. Он кажет, что высоко, да, но туда можно запрыгнуть. Это двойным прыжком. Понятно, я еще как тирью тут, короче. О, ты где? Пошли, не, пошли вот сюда. Где ты? Я вот здесь. Сзади? Вот. Сзади тебя, обернись. Ну вот здесь есть, что дальше? Они просто вообще жгут. Так, 2-1. Нет, нет, я не хочу главу! Это флаг, тащи! Нет, я не с флагом! Я должен вернуть, нет? Это была такая жарища, чувак. Это был просто ад. Полетай, как флаг украли. Ты вернул? Нет, я его убил вместе с собой. Флаг валяется. Все, вернули флаг. Тесно. Тесно. Дорогие друзья. А теперь... Где задница? Я не знаю, как насчет задницы, у меня тут передние. Я на молитву! Рука, стреляю, больно! Ой, Сашенька, ты юбилей. Я столько лет не кончала. Саша, ты... Сашенька, милый. Не получается. А, есть. Получилось. Ты где сейчас? Да я кофе попрошу, я понял, что запрыгивать надо. Я набираюсь опыта, давай! Воу, беги, я прикрою! Я тут завод замочил, не знаю!
это был я. Меня не замочил, я тебя прикрыл. Все. Короче, как ты уже понял, как надо действовать, сразу игра пошла. Да, тут через верх вообще халява. А причем они-то не могут это сделать. Лайк, подписывайтесь на оба канала и всем заебись. Да, все, всем пока. До следующей игры.